Вот она рядышком, родина малая, сердцем коснешься ее, не рукой. Доброе солнце с улыбкой маминой, поле, пригорки и храм над рекой. Даже войну и беду всенародную нас тихой лаской земля берегла. Детство, как ягоду черной смородины, нам на ладони горячей дала. Весны дарила и зимы морозные, ветры да песни орловских равнин, школьные годы, гудки паровозные, флаги советских гордых рябин. Здесь рубежи и засеки охранные русской державы давно пролегли. Словом и делом, и подвигом ратным славились вечно мои земляки. Пламень боев и сражений неистовых выпила стойко родная земля. Ей сегодня положено выстоять, верность великой России храня. Грешен, винюсь, что давно не проведывал, к Волжским верховьям судьба увела. Сборы да хлопоты долгие дедовы, дата свидания ждала да ушла. А рад, что душою прильнуться дозволено, памятью нежной, любовью к тебе, край мой Верховский, малая родина, место рождения мое на земле.